Так, еще раз доброе утро. Одинцовский район, деревня Жаворонки, село Жаворонки. Колодец 10 колец, 8 ремонтных и 3 маленьких. 2,5 маленьких. Сейчас покажу тоже. Здесь колодец бурили, воды очень много, столб 6-7 колец, но откачали маленько. Там ремонтная шахта. И вот основная в жутком состоянии, тоже грязная. Со второго шва уже идет подток воды, с третьего. Вот она блестит. Вот так вот. Будем сейчас работать. Дальше больше. Ехали, не тек ниже. Так. Второй шов вышел из строя. Это уже опучение, гломка, скорее всего, весенняя. И... Ниже, Никит. Стоп. Третий уже текущий. Здесь вот сочится с него, стекает по кольцам. Вот водопровода тоже течет из одной трубы, из двух. Так, ниже, Никит. Стоп. Этот шов тоже течет. По периметру весь. Ниже. Стоп. Здесь тоже такая же петрушка. Ниже. Стоп. Здесь большой разрыв, они чем-то забивали, наверное, паклей. Ну, тряпками, да, туда. Или тряпочки, да, здесь прям торчат. Почернели, воняет жутко здесь, конечно же. Это надо будет что-то делать с ним. Ниже, Никит. Стоп. Так, вот сам переход. Маленькую шахту ремонтную. Дальше мы это еще не откачали. Там вроде как грунта у кольца. Мы сейчас его насосом уберем. Монтажки здесь забили деревянные. Вот. Это, конечно, плохо. Соскоб тоже непонятно. Вроде как течет. Вот с этой скобы точно течет. То есть видно визуально. Оттуда водичка поступает. Ладно, после окончания работ сниму. Так, в завершение работ сделали шовную гидроизоляцию. Очень-очень сложно далась нам она. Некоторые швы заскобировали, убрали старые, поставили новые скобы, потому что те пробили насквозь. В кольца оттуда текло, пришлось их поменять. Вот, оставили несколько отверстий. Это вода скопилась на монтажном кольце. Вот откуда пополняется колодец. Вот. Такие вот дела. Разрывы очень большие были после вскрытия. Очень здесь около 4 сантиметров. Их как-то странно опускали, эти кольца. Как-то так растянуло, непонятно. В общем, такие дела. Сейчас откачаем, помоем еще керхером. Эти вот швы, они подсыхают и покрывается такой пленочкой. Но это я уже помыл этот. Потом она долго сходит, такая белая, как вершок на молоке плавает. То есть ее нужно обязательно после работ промывать, эти швы. Хорошо керхером, как следует. Иначе будет эта пленка очень долго будет звонить. Ой, у нас что-то плавает, у нас что-то там плавает. Все. Закончили. Всем привет.